Все, сходила. Ай, сколько я терпела. Месяца два, наверное. Может, чуть меньше, не знаю. Ну, короче говоря, мое терпение лопнуло. Сейчас сходила к соседям и навела порядок. Какой порядок? У них скрипят двери. Ну, не то, что даже скрипят, а поют. Как можно назвать? Хорошо, днем это не слышишь. Ну, не обращаешь внимания. Как бы так. А ночью, когда ложишься спать, только заснула, и тут начинает чирикать туда-сюда, туда-сюда. И вот это до часу, а то и до 2. Я просыпаюсь, а потом уже начинаешь нервничать, и все, сна как не бывало. Вот я сейчас сходила, навела порядок. Взяла масло бытовое и вылила на эти, не знаю сколько, уже там чуть-чуть на донышке осталось. Вот. Навела порядок, главное. Вот, смазочное, бытовое масло. Послужит мне таким. Ну, в общем, навела порядок у соседей. Пришла туда, бабушка одна, да сын, по-моему, есть. Живет там человек 8 в этой квартире, маленькой. Это 60 квадратных метров. Это караул. 4 взрослых, 4 детей. Всякие разные, от мала до велика. И как они там живут, я вообще не представляю даже. Ну как не представляю? Конечно, представляю, потому что мне приходится слушать это все всю ночь иной раз. Ну, раньше так было. Я потом с ними поговорила по-хорошему. Я говорю, так и так, все, наведите порядок, чтобы не было ничего такого, чтобы вы мешали соседям. Я не понимаю, как другие соседи это все терпят. Я вообще понять не могу. Им самим пофиг. Скрипит дверь, ну и ладно, пусть поет. Я говорю, хоть бы не закрывали эту дверь, а то закрывают, открывают, закрывают, открывают. И так до часу. А потом после часа там уснешь и мучаешься всю ночь. Так что сегодня, наверное, я так думаю, хорошо буду спать. Вот, бабушка жалуется. Они говорят, все такие. Короче говоря, не мое дело. Главное, я там навела порядок, остальное меня не волнует. Вот такая осенняя погода сегодня. Лед, вода. Вчера кое-как добралась до магазина. Скользко очень. Вот продолжение темы. Видно, дети слышали, вот как мама, наверное, бабушка, может, рассказывали о нас, что я приходила, вот, возмущалась. И они начали мне потихоньку мстить, вот этих соседей с 3-го этажа. То чем-нибудь кинут, камушек или еще что-то, но правда это окно тогда другое было, старенькое. Обязательно что-нибудь кинут, или помидорка там какой-нибудь, или яблоко, огрызок. Все время следы были, то и дело я чистила. А раз открытое окно оставили, ну, сами куда-то то ли на работе, то ли еще куда-то уходили, пришли, смотрю, у меня там эти лежат бумажки свернутые и подожженные. Подожгли они, и, видимо, кидали к нам. И хорошо на балконе, вот, то ли на подоконнике я обнаружила, то ли на полу. Хорошо, у меня там это линолеум, сразу, наверное, не загорается линолеум. А вот это пламя погасло. И вот это таких вот несколько бумажек было. Я прям такая разозлилась, думаю, ну что это такое? Они ж могли вообще тут пожар устроить. И я это... Ну, посмотрела сначала, развернула бумажку, тетрадный листочек вырванный, из старых, наверное, тетрадей, и подожженные. И вот это
бумажку, я побежала к ней, говорю, ну, опять дома была бабушка, я говорю, ваши дети, говорю, подожгут, вообще пожар устроят, это что такое, что мне, говорю, снова в милицию нужно обращаться, что они, говорю, мне мстят, что ли? По-хорошему с вами, говорю, нельзя, наверное, никак разобраться. Бабушка, конечно, возмущалась, она говорит, ой, я их ругаю, я их это воспитываю, там, то да сё. А я говорю, не ты должна, конечно, говорю, а мать должна воспитывать. Она, видимо, рассказывала детям, или они слышали, начали, говорю, мне мстить. Если так, говорю, будет продолжаться и дальше, я, говорю, приму меры. Это, говорю, все уже достало меня. Нельзя так относиться. Я говорю, хорошо, говорю, это, но если бы на белье вот попала бы эта бумажка, вообще бы загорелась тогда, что устроили бы пожар, так сами в первую очередь вы сгорели бы, говорю. Разве так можно? В общем, повозмущалась, вроде бы как все это прекратилось. Вот, чему приводит родительский такой, ко всему относятся пофигисты. И дети такими же растут. Если их вот такие мамы или бабушка там воспитывают, кем они могут быть потом, я не знаю. Но сейчас такого, конечно, нет. Они немножко подросли уже. В старших классах, наверное, уже учатся. Но в то время вот было так. Я прям тогда очень сильно испугалась. Но пожар устроить, это не только мы, и вы сгорите, и все, кто верхние. Так что, по-моему, они поняли тогда. Бабушка, не знаю, слушаются они, бабушка не слушаются. Ну, может, с мамой она поговорила. Вот это все прекратилось тогда. А могло закончиться очень даже и неприятно. Не только для нас, но и для них тоже. Погодка плохая, пасмурная. Солнца нет. Вот так вот. Ну, осень. Что сделаешь теперь? Вот выпадет снег, и то веселее будет, наверное. Каком бы ни жили мы в доме, обязательно какой-нибудь неадекватный сосед да находился. Каждый раз что-нибудь. Вот вначале мы жили в малосемейке. Малосемейка, там длинный коридор и несколько комнат. А в конце коридора там даже были двухкомнатные. У них и балкон. В общем, у нас была одна комната, балкона у нас не было, но туалет и ванна у нас были. А комнатка, правда, небольшая, маленькая была. Ну, там, правда, они не совсем со мной рядом жили, чуть подальше жили соседи. Вот они постоянно дрались. Как-нибудь, обязательно что-нибудь, и он приходил пьяный, и ее выгонял, я не знаю, что делал. А каждый раз с криком она убегала. Ну, в общем, ну, это не так часто, еще тогда молодые были, поэтому, ну, на это я внимания особо не обращала. После мы переехали уже в двухкомнатную квартиру, которую я получила с работы, и жили мы на 5-м этаже. На 5-м этаже, а на 4-м этаже под нами тоже вот соседи, и он любил поддавать. Ну, не так часто, конечно, но все же приходил, видно, выпивший, да еще дома, наверное, добавлял и начинал куролесить. Очень ему какая-то музыка, может быть, нравилась, я не знаю, включала одну какую-нибудь музыку, вот эту песню или там, какая-то попсовая песня, и вот эта песня крутилась 20-30 раз, видимо, он то ли засыпал, то ли ему так нравилась эта песня, я не знаю. Одно и то же, я даже не понимала, как это так можно, на магнитофоне это постоянно не может звучать, может, там же нужно, чтобы, переходит на другие песни, а это нет, одна и та же песня, или он так записал, я не знаю, ну, не пластинка никак, потому что постоянно вот так вот крутится вот эта песня, одно и то же, ой, как он меня доставал этими своими музыкальными способностями. Короче говоря, до того мне надоело, я распустилась, и с ней, ну, правда, его не было дома, с женой поговорила. Я говорю, вот в следующий раз, если он так будет куролесить, я говорю, не буду уже терпеть, я вызову милицию, тогда милиция была, не полиция, я говорю, вызову милицию, и пусть разбирается с ними милиция, уже не я. Я не помню уже, наверное,
после уже прекратилось, нет ли, я что-то не помню точно, но, короче говоря, оттуда мы снова переехали. Мы переехали уже в большую, хорошую квартиру, 108 квадратных метров, на первом этаже, этаж высокий, 2 балкона, очень большие, холл был большой, комнаты большие, зал 25, и, в общем, все удобства. Но мне после пришлось переехать в другую квартиру. Ну, сколько мы там, лет 6, что ли, жили. Ну да, там удобно, конечно, было, очень даже нравилось. Мне там окраина города, подальше от машин, не так уж много. Ну, правда, там это деревьев не было, я сама помню, что там высаживала около. Ну, новые дома, новый дом мы уже переехали. Но однажды, ну там вроде бы нормальные были соседи, даже грех жаловаться, все хорошо, здороваются, все, общаемся даже, друг другу приглашали соседей. Ну, один раз на втором этаже, по-моему, 1 или 2 раза вот было над нашей квартирой что-то, я не знаю, они снимали там квартиру, по-моему, у родственников. И 2 детей, я помню, у них были. И вот что-то они начали там, не знаю, в чем дело, что случилось там у них. Я никак понять не могла, в чем дело. Обычно они тихо, мирно жили, а тут ребенок плакал навзрыд прям всю ночь. Думаю, ну что это такое? Прям как будто там убивают. Ну вот я уже не выдержала, я поднялась, открывает дверь, стоит вот так вот с топором. Еще какой-то топор какой-то такой, как в мультиках показывают, дровосеков. Что-то такое, нержавеющий, что ли, какой-то топор необычный. И он говорит, что? Я говорю, а как что? Вы почему, говорю, вы шумите? Говорю, а мне завтра на работу. В чем дело? Ну, мы с ним поговорили так по-хорошему. Я говорю, пожалуйста, говорю, чтобы мне уже на работу все же, поймите вы меня правильно. Ну, короче говоря, по-моему, уже не было ни крика, ни плача не было. И успокоились, все, больше не было. Я не знаю, по какой причине ребенок так плакал всю ночь, непонятно было. Ну, все, дальше там все нормально, но через какое-то время мне снова нужно было разменять эту квартиру и переехать в другую уже по семейным обстоятельствам. И я продала эту квартиру за бесценок. Конечно, очень было жалко продавать. Тут у меня и гараж рядышком был, прямо из окна видно было. Ну, мне пришлось продать. И я купила уже меньше квартиру, намного, наполовину. Это если 108 квартира была. А я купила уже 60 за квадратных метров, почти по такой же цене. И у меня буквально осталось денег, даже не хватило, чтобы купить малосемейку. Вторая половинка, оказывается, не захотела в комнату. И мне пришлось малосемейку купить. И продать для этого гараж. Ну, все удачно получилось, продала гараж, оставались деньги какие-то. И я купила малосемейку ему, а себе трехкомнатную квартиру, но маленького размера, 60 квадратов, ну, 59 даже у нас. Правда, тут радость одна, что балкон лоджия 6 метров. Вот, а комнатки маленькие, ну ладно, хватает нам все, достаточно. Как мы сюда переехали, ну, этот дом строителей, тут все такие, видно, жили товарищи неадекватные, они до того привыкли, что шумят, и ничего страшного, а я ж не могу такое терпеть. И вот, когда на втором этаже начали шуметь там, я ходила несколько раз к ним, даже вызывала, по-моему, уже полицейских, они там вроде как поговорили, и, может быть, что-то они там заплатили, я не знаю, может, первый раз не платят штрафы, я не знаю точно, с чем там кончилось, но, короче говоря, успокоились люди, или там на время, может, ушли, уехали, я не знаю, кто-то оставался там, кто-то жил, бабушка жила, конечно, там постоянно, ну и дочь там, и дети, 3 детей, если не 4,
4 детей, а сейчас там живет 4 детей и 4 взрослых. В общем, не соскучишься у них там. И вот я года 3 тому назад, ну, невозможно, скрипели двери, даже не скрипы, я даже не знаю, как сказать, поют двери у них там, невозможно. И эту дверь они постоянно туда-сюда открывают, закрывают среди ночи. Это меня так нервирует, если хорошо сказать, если не ругаться. Вот. И я тогда смазала хорошо, обильно, вот 3 года вот служили. Ничего не мешало мне. Вот месяца 2, наверное, или 1,5 тому назад снова появился вот этот скрип невозможно, скрежет. И терпела я 2 месяца. Ну, думаю, может, сами догадаются. Ну, это же бытовое масло, по-моему, у всех есть, взять и намазать. Ну, им не мешает, они как медведи спят. Им ничего не делается, абсолютно. Они на это внимания не обращают. Им, в общем, пофиг. Ходят они там до часу, иной раз, и больше, там, до 2 часов. Я просыпаюсь среди ночи, а потом уже начинаешь нервничать, и все. Сна как не бывало. Ну вот, сегодня, мне кажется, я избавилась уже от этого скрипа. Сходила еще раз, смазала обильно, хорошо им. Бабушка тут жалуется, что вот, да, они все тут живут, ей это не нравится. Ну, это их дело, это меня не касается. Главное дело, чтобы двери не скрипели. Хорошо, обильно смазала. Так что, товарищи, если у кого скрипят двери, не ждите, пока придут и смажут соседи. Не доводите до этого. Смажьте вовремя. Вот. Ну, на этом у меня сегодня все. Пока-пока. До свидания. До следующих встреч.